zaproć za dyrektor prywatności z gospodarsko iująca Stepanycz, Syęku Micha Semylitkie К нашей власти и может да и напомнить что такое малый бизнес бизнес. мы те люди которые в принципе создаем рабочие места нашего государства ничего не просим просим одного не мешать что происходит происходят весьма интересные вещи Допустим, то, что касается моего предприятия, апрель месяц у меня уже сегодня началась третья проверка, причем комплексная. Когда сеять, когда украсть, я уже знаю. Сперва проверимся, потом мы будем заниматься. Достали эти проверки, честно говоря, по поводу, без повода, это один вопрос. То, что касается нашей власти, как бы я прекрасно понимаю, я работаю в сфере торговли и в сфере сельского хозяйства. Я понимаю, что поставлена задача на молоде 3 миллиона тонн любыми путями. Завтра будет поставлена другая задача. Рабочие места. Что будем делать? Мы заведем сейчас наши терминал групп всех остальных сюда. Яркий пример Симоновский район. Зашла компания, два мощнейших сельхозпредприятия, за два года в лет. Скот вылезан, народ на улице. Скажите власть, пожалуйста, компании. Вы брали в них какую-то ответственность. Вы думали про людей? Что сейчас им делать? Я думаю, ответа не будет. Вам не бы дать результат. На сегодняшний момент, приведущий такой пример, существует такая компания, как Семенов да? 15 тысяч гектаров, или может чуть-чуть ошибаюсь. 30 человек. Это весь штаб. Податки кто будет платить? Комбайнеры пришли, комбайнеры на ответ. Заработали, ушли, подоходный куда ушел. Днепропетровск, Николай. Компания, где? кем я знаю. На Киеве. Как бороться с этими ребятами? Ну, власть, ну посмотрите, пожалуйста. Обратите на это внимание. Дальше проблемы создаются. Кто-нибудь регистрировал земельные сейчас договора? Я, я не знаю, куда идти. Земельный видео и Земельного видео, да, куда там? Юстиции, С юстиции куда? Иди бабушку, которая 80 лет да, лежит на кровати. Ввези юстицию. Ну, ну что вы делаете? Люди добрые. Неужели у вас при приеме вот этих законодательных актов? И у меня еще такие вопросы. А куда будет юстиции эти деньги? на Кип снова? Или куда? Вот представьте, к примеру, село, да, тысячу договоров заключить. мне надо тысячу с каждого договора. Солидно-силабный, да, посчитала все 100 тысяч ушло за один момент. На эти 100 тысяч что-то можно все это делать? Конечно, можно. Даже миллион, чем мне человек подсказывает. Я, может, цифра буду куда-то, я извиняюсь. Смотрим сейчас, снова же такие. Наш район, он как бы вообще депрессивный. Снова АТБ. У нас предприниматели, ну, чтобы вы поняли, я думаю, в каждом так же городке. Ну, это уже, в принципе, семейный бизнес. То есть бизнес тот, э, который работает муж, там, дети, у них машинки, у них это. Давайте строить АТБ. Ну давайте. Куда предприниматель? 10 человек в АТБ посадить 15? Ну посмотрите, пожалуйста, на это. Обратите на это внимание. Задумайтесь. Я думаю, через год у вас будет другая проблема. Где брать рабочие места? Как их создавать? Задумайтесь о развитии малого бизнеса. В Семеновке 70% рабочих мест это малый и средний бизнес. В Семеновке 65% это податки в бюджет – Это малый и средний бизнес. Ну давайте додушим последний. Спасибо вам.